Нет ему ничего невозможно. Мы же слышим. Я то шел юноша в печали от Господа, когда услышал, продашь имение, иди за мной, будешь есть то, что тебе не достает. А он был наследник. Деды и прадеды стяжали. Княжеский сын обратился с народом, к апостолам. Господь, как тяжело богатого этим царстве небесным, и усилил свою славу. И главное, верю, сквозь вольные пройти. Лишь богатому этих царстве небесным. Когда апостолы Господи, да кто же может спастись тогда? Невозможное человеком, возможно Богу, ответил Господь.